Человек купил себе Outback. Казалось бы, ничего необычного. Но раз машина не новая и имеет повреждения, путь ее, как обычно, пролег ко мне в мастерскую. Повреждена левая четверть. Задняя дверь тоже слегка пострадала. Менять крыло он не захотел, хотел спасти оригинал. Окей, значит будем вытягивать максимум из того, что есть. Заходя я Outback в мастерскую, постараемся превратить эту уставшую четверть обратно в нормальный ровный металл.
Моя работа закончена. На эту работу ушло 18 часов. А на сегодня у меня все. С вами был Артур. Подписывайтесь, чтобы увидеть новые видео. Пока!